Но сатана не захотела, произошла на небе война. Артём. Иисус Христос и Его ангелы воевали против сатаны и его ангелов. Но не устояли. Молодец, молодец. Вот, вот так он. Будет. И сатана был сброшен. Молодец. С на землю. Молодец. Ну, Артмка, ты молодец. Топнуть. Изгнание, погнание. Изгнание, изгнание. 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 Вот. И вот он Ку -ку. пришел на землю. И на земле люди приняли его, совершили грехи, и теперь он живет здесь со своими ангелами. И делает всем плохо. А Бог спасает людей и делает всем хорошо. Разворачивайся. Иди. Но сатана, он слабый, знаешь почему? Потому что Иисус Христос, который у нас есть, он сильнее, чем сатана. Да, потому что если ты только скажешь, что во имя Иисуса Христа, хорошо. Разворачивайся. Да? Он хочет спасти, Иди. Спасти, Вы молодец. Сразу, Молодец. И Иисус тебе поможет. И сатана убежит. Он боится этого Христа. Знаешь, как он боится? Страшно. Ты только скажешь про Иисуса, он сразу же убежит. Вот так. Такая история. Ты поняла? Какие у тебя есть вопросы? Нет вопросов? Молодец, да. молодец. Молодец. Вот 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 молодец! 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 Вот так, вот так, так он ходит. Молодец, молодец! Молодец! Вот так. Вот так. Молодец Вот так Молодец Восемь месяцев нам мы вот так ходим Молодец Ой, умница какой Сам, сам Молодец Вот так Ой, молодец С кроваточки своей подошел, Артем, да? Молодец да, вот она твоя кроваточка, да, вот она. Вот твоя вот эта собачка. Понимаешь? угу.